Привет, друзья, коллеги! Я приехал на завершенный объект. Как вы ранее видели в моих видео, здесь мы делали с Эдиком монтаж двухсторонней топки. Вот. Отделку мы не делали, так как не успевали. Вот. И у нас не было времени. Из элементов отделки мы сделали монтаж гранитной плиты, также деревянного бруса, деревянной полочки под телевизор и той маленькой. Вот так он выглядит на общем плане, смотрится очень красиво, хорошо. Сейчас мы пройдем в зал и покажу, что в зале. Вот вид зала. Тут еще немножко не доделано, но это ничего страшного. Там главное, где вид огня, стекла и чугунной топки. Вот видите, как тоже смотрится все довольно эффектно, красиво, без всяких нюансов и вопросов. Сейчас мы возьмем краткий отзыв о нашей работе у заказчика. Слава, здравствуйте. Добрый день. Хотел вас спросить, как вы нас нашли? Вот. Чтобы... С творчеством работы Димы познакомился достаточно много лет назад. Когда-то он делал очень хорошую печку у кумы. Потом встретил машину в городе, увидел сайт, зашел, посмотрел работы, понял, что он мне нужен. Когда купил топку, мы созвонились, приехали, обговорили детали. И кроме топки, это с меня ничего не было. Все материалы Дима оперативно поставлял. И в итоге сделали работу. А что понравилось и в нашей работе? Понравилось в первую очередь профессионализм, что ребята знают, что делают. Главное, чтобы хозяин знал, что он хочет от этого объекта, а ребята воплотят любые задумки. А будете ли нас советовать своим друзьям, знакомым? Конечно. Всегда, я думаю, удовлетворите любые запросы любого клиента. Хорошо. И спасибо за заказ. Все, всем пока, до новых встреч. До свидания.